Александр, топ-поклонник. Гарни. Ну, я хотел чуть, чуть позже это. Гарни, Гарни. Сегодня Гарни. Я витаю вас, Люба, Церква. Все на месте, да? Так? Слава Господу. Знаете, сижу, размышляю, так оборачиваюсь назад, и уже вот это мне нравится. Ряд Савенкины, помните вот это? Ряд Савенкины и ряд Никитины уже. Именно. Они поделились на два лагеря. Именно. Слава Господу. И это дуже-дуже круто. Аминь. Да, да, пастор. Я рад вас витать. И пусть нас Господь всех благословит. Тема у нас едность, да, единство, едность, и в принципе на эту тему я сегодня буду проповедовать. Хочу тоже с вами поделиться своими размышлениями, то, что Бог мне показал, вложил в мое сердце. Я прошу Дух Святой в полноте передать это каждому из вас. Есть кто первый раз тут? Я просто не вижу. Все тут, все уже, все свои, да? И знаете, что нас объединило? Всех своих. Не еда. Духовная, да. Есть одна личность, которая нас всех объединила. Это личность. Мы не будем, да, хотел, очень хочется поиграть, верю, в вопросы-ответы, но объединил нас Дух Святой. Всех нас объединил Дух Святой. Все мы это понимаем, да? Слава Богу. И хотелось бы сегодня поразмышлять вообще о Духе Святом, о том, что Он делает в нас, через нас. Но хочу я начать с... вообще пример, пример единства. Это Отец, Сын и Дух Святой отца и сына тоже объединяет дух святой и это очень это тоже главное знать, что сын ничего не, не, не творил от себя. он делал это то, что ему говорил отец. Вы знаете, и эта молитва, я помню, когда я первый раз прочитал, это молитва Иисуса Христа. Я ее когда прочитал первый раз полностью, я очень хотел это, боролся полностью прочитать ее, но она длинная, я не буду ее зачитывать, я возьму два стиха всего из нее. Но эта молитва, она открыла во мне вот те отношения с Отцом. Вот у Иисуса были эти отношения с Отцом. Вот в этой молитве Он передает именно вот отношения, единство с Ним. Он ничего не делает сам, а все в послушании у Отца. И ведь Иоанна, 17 глава, 20 вирш, 21. -й. «Та я молю тебе не лише за них, а також и за тех, кто верит в Мене, завтяки Вченню, яке вони несуть для інших. Я молюсь за те, щоб усі ці люди єдналися у вірі і жили так, як ти, отче в мені, а я в Тобі. Нехай вони будуть об'єднані з нами, щоб світ повірив, що я твій посланець. Амінь. Друзі, де вам говорить, Вначале он молился за апостолов. Но дальше он продолжает свою молитву, и он говорит, я молюсь о всех, о всех уверовавших в меня. Он дает апостолам эту силу, которую имел. Друзья, и которая на нас, на нас всех с вами. Эта сила есть. Мы дальше разберем это, что это за сила. Но тут именно этот и принцип, что он передает, он молит Отца, чтобы Он наделил этой силой не только для себя, и даже не только для учеников, а чтобы эта сила была на всех. Мы все свидетельства Иисуса Христа на этой земле. Каждый из нас, запечатлен Духом Святым. Ви знаєте, мы, когда уверовали, мы стали запечатлены Духом Святым. И это написано к Ефесянам, 1 глава, 13 розділ. В ньому і вас было позначено печатью обіцянного Духа Святого. Коли ви почули слово правди, добру звістку про спасіння и повірили в Христа, і зроблено це згідно за бітницею Божою. Амінь. Друзья, мы все запечатлены этой. Бог обещал, и Бог это исполнил. На кажд... Каждый из нас запечатлен Духом Святым. Но если мы запечатлены Духом Святым, значит и вся сила, которая была на Иисусе Христе, есть на ком? Что-то не уверенно как-то. Аж хочется сразу изменить проповедь. Мы понимаем, что за сила вообще? А воскрешение, а исцеление. И он говорит, даже больше вы сделаете, чем я. Вы понимаете, на каждом из нас есть сила. Сила Бога. Аминь, аминь. И дано это нам не для всяких наших каких-то там плотских утех. Нет. Мы все свидетельства Его. Его славы. К чему я это все? Дух Святой нас объединил. Я могу засвидетельствовать, что до 33 лет я жил другой жизнью. Я верил в Бога, но я не следовал за Ним. И у меня был другой дух. Украсть, убить и погубить. И я очень хорошо с ним ладил. У нас даже была компания, которая единомышленная, так сказать, которые двигались такими же духами. Это был чуть другой дух, даже не дух, а противоположный дух. Но мы были единомышленники, только в другом. Вот так и Дух Святой. Мы получили этот Дух Святой и стали единомышленниками. Все мы свидетельство Божьей славы. Каждый из нас, и если ты считаешь, что то да, нет, я не такой, такой. Если ты на этом месте, если ты, знаете, как раньше, это, если ты не можешь идти за Иисусом, ляж хотя бы в правильном направлении. Вот я когда-то лег, я не мог за ним идти, у меня противилось это все. И я не хотел идти, я хотел идти к себе на район, там мне было комфортно. Но я помню, мне приехали и сказали, ляж в этом направлении. И я просто лег. Я просто смирился и остановился. И Господь начал действовать. Вы знаете, Господь начал действовать. И я пришел, прошел эти пу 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 пути, где получил Духа Святого, обещанного. Слава Господу! И моя жизнь кардинально изменилась. Вы знаете, мы должны... Мы должны такое слово, но... Понимать. Мы должны понимать, что мы есть тело Христово. Если мы запечатлены Духом Святым, мы есть Его тело. Через этого же Духа мы все соединены между собой в тело Христова и являемся друг для друга членами этого тела. Поэтому разделение между нами является очень болезненным для всего тела Христова. Каждый из нас – это тело Христова. Вот здесь собралось тело Христова, которое объединяет нас в любви к ближнему, к служениях. И еще в различных действиях. Но когда мы начинаем противиться этому всему, телу, телу Христова, знаете, вот э, первое, первое послание до Коринтян, с 12 раздела, 26-27 стих. «Когда одна из них страждает, то и все другие страждатимуть. Коли одна в Пашане, то и все инши радиют з нею». Тож все вы разом е тело Христовым, а окрема частина Моего. Аминь? Аминь. Чтобы у нас понимание вообще, что такое едность. Это и есть мы тело Христово, объединение. Объединили в Его в теле. Вот это все послание, это и есть церковь, вот это молитва. Это и есть Церковь, зарождающая тогда. Поэтому нам не только нельзя разделяться, а наоборот, мы должны соединиться и принимать друг друга. Вы знаете, я тоже хочу за свидетельствовать, очень долгий период я пытаюсь людей перестроить под себя. Сейчас свидетельство. Очень, вот сколько я нахожусь в церкви, я пытаюсь их переделать под себя, как мне угодно, на работе, в церкви, идя и не смотря, еще не задумываясь о человеке, он должен почему-то, я решил себе, что он должен действовать, как я хочу. Сразу обличение, да. Это, и я, вот знаете, меня так Господь обличил. В Библии аж написано: прими человека такой, какой он есть. И знаете, моя молитва утром в тайной комнате она чуть-чуть изменилась, чуть-чуть. Я начал это проговаривать. И я вот свидетельствую, это недолго, недолго происходит, и вот свидетельствую, что за это время везде поменялось мое отношение к людям, которые меня окружают не в совершенстве, я не стал святым, далеко не стал святым, но мое отношение к ним поменялось, и они ко мне по-другому начали относиться. Вот реальное свидетельство, по-другому. И вот про это и говорится, что мы принимаем друг друга, не такие, как мы, как мы хотим. Иисус нас принял же не идеальными. Такой, какой я был, Весь в грехах, весь ушел непонятно куда и уже даже не шел, а уже просто на лавочке это остался. Но он меня принял. Вот действительно, вот в моей голове начинается вот это откладываться такое, что вот внутри, да я даже перепроживаю это, он меня принял таким. И не просто принял, а и начался процесс. И вот триединый Бог, это тоже процесс. Иисус же пришел на землю. Он же не сразу Духа Святого получил. Не сразу. Но Он совершил всякую правду. И когда Иоанн крестил, на него сошел Дух Святой, написано. Вот так вот и у нас. Мы приходим к Богу, и есть некий процесс, у каждого он разный. Каждый из разных мест пришел к Богу. И есть процесс. И Иисус показывает этот процесс. Потом у Иисуса началось служение. Он получил силу. Так вот, эта сила есть на каждом из нас. Спасибо за аминь, Наташа. Но вы знаете, что когда мы разделяемся, когда мы хотим чего-то своего, вот церковь это то, что нас объединяет, когда мы двигаемся в одном направлении, в одном. И знаете, что я дальше вот К Ефесянам, це 4 глава, 30 300 стих. написано: не засмужі Божого Духа Святого, бо Він доказ того, що ви належите Богу, і що Він захистив вас до тих пір, коли настане час вашого звільнення. Нехай усі прикрощі, люди, гнів, лихослів'я і наклепи, полишають вас разом з усіляким злом. Бути добрим і співчутливим одне до одного. Прощайте одне одному, як Бог простив вас в Христі. Так от є два різних путі. Коли ми двигаємося одні в єдинстві, цим самим ми прославляємо Бога. Цим самим ми прославляємо Ісуса Христа, Духа Святого. Но когда я начинаю двигаться чуть-чуть в другом направлении, я оскорбляю Духа Святого, который работает во мне. И если в этом направлении дальше двигаться и не остановиться, можно отпасть от церкви. И сколько таких за мою недолгую, недолгую, пять лет это вообще, это ребенок. Если сравнивать с детьми, в пять лет это еще дети. Даже не юноши. А дети. Так вот, друзья, это все нас объединяет Дух Святой. Он говорит нам идти, когда мы молимся. Он говорит нам, куда мы идем, зачем мы идем, что мы делаем. И знаете, вот эти свидетельства, когда ты, ну, даже такое свидетельство, жена в понедельник говорит, песня хорошая есть. Дух Святой приди наполни нас. Я еще проповеди не, сос... не то что, а вот ну размерковывал, но ее еще не было. Я я не пишу, а я говорю: можешь эту песню в конце? Она говорит: конечно. И я начинаю складывать проповедь, и проповедь моя от Духа Святого, а то, что Дух Святой пришел и наполнил нас. И жена уехала. Аминь. Вы знаете, хотелось бы подчеркнуть ключевые моменты единства. Единство с Богом мы получаем через веру в Иисуса Христа, исследование Его учению. Вот я вам свидетельствовал, что я верил в Бога. Мне мама говорила, что есть Бог, если тебе будет плохо, бей к Нему. В принципе, все. И я в моем понимании это, когда мне плохо, вот это, Иисус, спаси и все, и побежал дальше. Но нет, это не то. А последование Иисуса Христа. И следует это вся жизнь. Это вся твоя жизнь следует Иисусу Христу. Единство в духе. Быть едиными в мыслях, чувствах и целях. И избегать разделений и разногласий. О чем я только что и говорил. Быть Единой в это сила, в этом и есть сила Божья, в Единстве. Аминь. Единство между нами, взаимопомощь и поддержка друг другу, особенно в трудные моменты. Вы знаете, как в этой жизни действует, что когда особо трудные моменты, вот я, я сейчас за себя говорю. Я наоборот не принимаю помощи. У меня включается, что я сейчас сам буду эту проблему, трудность решать. И ты пытаешься зачастую ее решить, решить, и это проходит неделю в этом всем движе, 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 а потом, в принципе, когда вот так остановишься и думаешь, что делать? Приходит человек, приходит помощь, и одним телефонным звонком решают всю твою проблему. И говорит, если, если что, обращайся. И для него это ничего не стоит, а ты голову все ломаешь. Вот в этом же и есть и единство, и принятие этого единства. Левиты могут выйти. Единство проявляется в любви, милосердии и сострадании друг к другу, как члены одного тела Христова. Вы знаете, здесь собраны люди во имя Господа Иисуса Христа. И собраны из разных мест, даже из разных городов. Я только недавно узнал, что, оказывается, мы на одном районе жили, сырая и с мужем. Да, на ХТЗ, оказывается, они жили. Как Господь объединил в Одессе. На поселке Котовского мы встретились. <свечательный> <свечательный> И то, наверное, я бы не знал бы, если бы вчера замечательный день не был. Пикник. Вспомнил. Вчера было дуже... очень крутое время. Где мы всей церковью собрались на пикник. Очень крутое время. И прославляли Бога. И служили друг другу. Аллилуйя. И знаете, что... Для чего это все? Вы знаете, что каждый из нас по-своему влияет на этот мир. И наше единство является свидетельством для мира о любви и силе Божьей. Вот эта сила, которая находится в тебе, она является свидетельством Божьей славы. И знаете, сейчас будет совершаться молитва. Служители выйдут. И сейчас... Я хочу, чтобы каждый из нас наполнился не просто сполна, а с излишком, потому что Бог дает больше, чем ты жаждешь. Вы знаете, я хочу, чтобы через меня Дух Святой работал. Вы знаете, иногда, вот, наверное, пришел тот момент, когда я соскучился за этим когда я начинаю жаждать этого, я вижу его проявление, но я начинаю еще больше жаждать этого. Вы знаете, я хочу, чтобы сейчас совершить молитву, чтобы Дух Святой работал через каждого из нас. Давайте встанем на наши ноги. И сейчас откроем наше сердце для Бога, чтобы Дух Святой вошел и наполнил его своей силой, своей любовью и своей благодатью на совершение свидетельств Иисуса Христа на земле. Ведь мы каждый из нас. И есть то драгоценное, за что Иисус Христос пошел на Хрест. Это драгоценность. Это жемчужина. Ты и я. Это и жемчужина. Для Иисуса Христа. Отец Небесный. Мы призваны тобой в дом твой, на служение тебе. И мы народ твой, который ты помазал Духом Святым и наделил силой свидетельство Евангелия на земле. Мы тебя благодарим за ту работу. Проделанную через нас Дух Святой. Мы благодарим Тебя. И мы жаждем, Дух Святой, чтобы Ты еще, еще, еще больше работал через нас. Через наши руки. Через наше служение. Через наш разум.